Tesla. Самый практичный автомобиль в ремонте. Да, двигатель автомобиля Tesla выглядит именно вот так. Вот он. Да, это двигатель от Tesla. Собственно говоря, сам движок, привод, да, и с помощью двух фенов, раз, два, вы можете его отремонтировать. Двигатель прикручен двумя болтами, в течение 2 секунд можно его открутить и отремонтировать.